На ваших экранах Средиземноморский Брайтон. Называется место Ocean View Avenue. И я сейчас иду в сторону запада. Вот там находится синагога выходцев из Восточной Европы. Это тут офис всяких известных врачей, урологов, педиатр. Вот здесь мне 300 или 30 лет назад, или 28, вру, делали прививки, делали манту. Вот там маячит новый корпус Кони-Айленд госпиталя. А вот там уже всем известный Брайтон-Бич. Станция тренов. Центр детского здоровья. Я вам его уже показывал. Как-то. Я зимой показывал. А тут все оно вот так вот смотрится чудесно. Как будто ты попал куда-то в Лос-Анджелес или в Сан-Франциско. Так что не самое красивое и не самое удивительное в 7 часах лета. А сзади смотрятся высотки брайтонские. Мой родной Брайтон, что я могу сказать, это 5-й. Движение с юга на север. Вот интересуется, почему в Америке у скулбасов двери слева попадаются? А потому что тут вот по такой улице, вот он едет, а дом слева, вот как он зайдет? Никак. Так вот, рассматривается станция метро. А я пойду себе дальше. Еще раз посмотрим на строящийся корпус Кони-Айленд госпиталя. И двинем домой. О, забыл сказать, что в этот госпиталь меня 2,5 года назад кто привез меня? Аднант. Вот поэтому уничтожение тараканов, мыши, крысы, клопы. Видите русские рекламы? Так что все это у нас есть. А вот где бы найти контору, которая мне позволит поменять имя с Гоши на Аднанда, вот это было бы интересно. Нет, на чужих ромашках не гадаем. Улица красивая, даже не хочется камеру отрывать. Многопрофильный медицинский офис, а вот сейчас мне тут придется пойти в обход, друзья. Поэтому сколько уже? 15 минут у меня есть. Поэтому всем пока.